Артанс, в каждом взгляде издевка. На Монмартре играют в бридж. Наглый, красивый, как девка, Рэмбо явился в Париж. Голландский солдат на Суматре, оружие диких племен, химеры, богоматери, пьяный сатир Верлен, эти французские метры, Бенцерат или Вуатюр. Какие к черту поэты, кроме тебя, Артюр? Быть поэтом, о боже, ободран, 17 лет, бросается в шами в прохожих и пьет голубой абсент. Для быдла одна свобода ютиться в своих городах. Я знаю, спасение от холода надо искать во льдах, в снегах, в голубых торосах, среди перламутровых стен белой мистической розой расцветает истерзанный член. И с обнаженного лезвия теки, моя кровь, теки. Я знаю, слово поэзия — это отнюдь не стихи. Когда педерасты и воры сдохнут в кровавой грязи, на груди им выклюют вороны слово поэзии. В нервах, в планетах, в природе бьется черный экстаз. В озаренном водороде поэты, ищите Артанс. Иронический поиск номер 2, Норда. Вооружившись длинной жернию от разных бытовых невзгод, старик подходит к этажерке, где иногда бывает кот. Старик подходит неудачно, не поспевая никогда. Изысканны и многозначны движения белого кота. Из стариковской злой дубинки уже предчувствуя размах, он рассыпается в снежинки и тает в сонных зеркалах. Он не торопится за мышью, не катит по полу клубок, живет спокойной личной жизнью, холодной, словно белый шелк. Он любит страусовые пены вздыматься в солнечный туман звездой холодной, эфемерной, парадоксальной, как фонтан. Он любит бархатную тенью скользить под призрачным мостом, лишь иногда по настроению фиксируя себя котом. Старик, бессильный от подагры, хитро глядит из-под очков и тлеет огонек сигары в зеленолунии зрачков. Но если б даже вместо жерди имел он шелковую сеть, ему не отловить до смерти седую вкрадчивую смерть. И столь жестокого бугруна съедает кости бледных рук, и сердце, черное как шхуна, дрейфует за полярный круг. Легли арктические блики на старчески холодный лоб, и кровь терзает злые льдинки активней белых антилоп. Старик бормочет об угрозе, трясет остатками волос, и перед ним в пушистой позе сидит зловещий альбинос.